Всем привет, с вами BigScale, и сегодня я вам расскажу, как собирал сборную модель грузового самолета Ту-204-100 ливреи DCL. И начнем с кабины. Мне понравилась ее деталировка. Например, вот эти штурвалы. Нигде не видел такого, очень классно. И затем все детали окрашены в базовый серый цвет. Для дополнения модели я решил взять фототравление от фирмы Microdesign. Но как выяснилось, панель управления не подходит по размеру к прототипу, и поэтому пришлось рисовать все кистью. Приклеиваем то, что подходит по размеру, красим кресло, докрашиваем все приборы и собираем все воедино. Вот результат. Конечно, с дроблением выглядел бы лучше, но пишите в комментариях, что думаете, а мы пока переходим к самолету. Собираем отсеки шасси, окрашиваем и не забываем про кабину. Затем склеиваем крылья и приклеиваем готовую кабину к фюзеляжу. И не забываем про 10 грамм, чтобы самолет не перевесило на хвост. Дальше склеиваем фюзеляж, приклеиваем его к крылу и вот эту деталь. Не знаю, почему так сделано, очень все сложно в этой модели. И наконец законцовки. А дальше самое любимое в сборке моделей. Это шпаклевка. Как видите, я зашпаклевал почти всю модель и не в один слой. Дальше их было еще два. И поэтому на это у меня ушло около 2 недель. А сейчас вопрос, зачем делать эту перегородку? Она мешает и портит конечный результат работы, поэтому убираем ее и приклеим остекление на место. После заделывания стыка с фюзеляжем кабина хорошо поцарапалась, поэтому будем восстанавливать ее полировкой, от самой крупной наждачки к самой мелкой. Затем с помощью полировочной пасты Tamiya полируем фонарь и задуваем глянцевым лаком для лучшего результата. Дальше проверяем все стыки на фюзеляже грунтовкой и дорабатываем модель фототравлением. Перед окраской в основной цвет маскируем кабину масками от CAF Models. Они имеют очень хороший клеевой слой и сделаны из какой-то полупрозрачной бумаги. Окраску начинаем с грунтовки. Я пользуюсь грунтовкой от Ганзы, она очень быстро сохнет и объема банки хватает надолго. Пока я собирал и шпаклевал фюзеляж, я параллельно собирал двигатели. При сборке корпуса вентилятора образуется щель, которую видно на готовой модели. Впрочем, ничего нового. Поэтому шпаклюем это место и зашкуриваем. Затем окрашиваем в серый цвет, а после в зеленый. Зеленый мешал на глаз. Воздухозаборник я окрашивал в 2 этапа. Сначала в серебряный металлик, а затем слегка приглушил его черной краской. Для выявления лопаток я решил применить эффект сухой кисти. И вот что получилось. В наборе от звезды нет декали раскраски спирали на двигатель, поэтому пришлось рисовать их вручную. Но так как тут 2 цвета, я рисовал поэтапно. Сначала желтый, а затем белый. И вот результат. Мне нравится. Замечательно.
Поразительно. Гениально. Дальше склеиваем все составные части двигателя и собираем в одно целое. Затем я сделал выемку и приклеил деталь из травления. Дальше грунтуем и возвращаемся к фюзеляжу. После покраски фюзеляжа в желтый я вспомнил, что для насыщенности и яркого цвета нужно красить сначала в белый, как базовый, а только потом в желтый. Поэтому сверху окрашиваем в белый, а затем только в желтый. Теперь маскируем брюхо лентой от Таймии и окрашиваем в красный цвет. Красный нанес 3 слоя, сначала сухим, а затем мокрым, и получилась очень глянцевая поверхность. Перед покраской крыла решил проверить стык с двигателем и увидел, что есть большой зазор, поэтому приклеиваем их и шпаклюем. После очередного слоя грунтовки проверил стык и начал покраску в основной цвет. Затем маскируем кромку и окрашиваем в серебряный металлик. Эту серию красок необходимо полировать. При полировке выделяется пигмент металлик, поэтому полируем в масках. И вот результат после и до. Затем задуваем лаком, чтобы закрепить этот слой. И вот какую кучу малярной ленты я собрал с самолета. Дальше снимаем маски с кабины и задуваем всю модель лаком перед полировкой и декалями. Рекомендую задувать несколько слоев. Пока лак сохнет, приступим к шасси. Без фототравления собираем створку шасси, она более детализирована, чем в наборе у звезды. Затем собираем переднюю стойку. В фототравление шла деталь амортизатора, поэтому убираем пластиковую и приклеиваем новую на место. Дальше я детализировал стойки шасси травлением и сразу приклеил некоторые части. Окрашиваем серый цвет и начинаем окраску мелких частей. Выделяем амортизаторы и окрашиваем гидравлику в черный. В прошлом видео я окрашивал колеса по отдельности. Мне понравился результат, поэтому окрашиваем диски в серый, маскируем, затем отделяем от литников и шлифуем поверхность. Дальше окрашиваем шины в черный, снимаем маски и приклеиваем к стойке. После высыхания лака нужно отполировать модель перед декалями. Я полирую наждачкой от 3000 до 5000, и после этого можно приступить к декалям.
Мне очень понравились декали от Ascensia. Они тонкие и довольно прочные. Еще всегда кладут подробную инструкцию по нанесению декалей, но эта декаль старая, поэтому здесь ее еще нет. Большая трудность заключалась при нанесении красных полос, так как их приходилось иногда подрезать, чтобы две полосы с двух сторон фюзеляжа соединились. Для выделения расшивки я пользуюсь черной смывкой от Домей, но советую брать серую, так как черная очень грязная. Далее доклеиваем декали и приклеиваем оставшиеся детали, шасси и стабилизаторы. После наносим заключительный слой лака, немного шлифуем и наносим полировочную пасту для пущей глянцевости. И только после этого дополняем модель антеннами. На этом новая модель закончена. Я очень рад, что собирал с вами эту модель. Она получилась прекрасной. Пишите в комментариях ваши отзывы о сборке данного самолета. При сборке возникают некоторые вопросы о деталях в этой модели, но сейчас, когда смотришь на нее, разные мелкие дополнения заставляют смотреть на нее еще больше и дольше. Думаю, если вы будете собирать такую же модель, то это видео будет полезно для вас, как в выборе, так и в сборке. Спасибо, что были со мной. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить еще больше интересных видео о сборке моделей. И не забывайте ставить лайк. Всем пока!